Смотрите, какое тесто. Легкое, воздушное. Так, хочу с грибами сделать, с начинкой. Ох, это просто вкуснятина. Просто огонь. Как ты говоришь, Антон, Голя отдыхает? Голя отдыхает. Ой, игрушечки лишние. Так, игрушечек сюда не надо никаких. Так. Гуля отдыхает. Так. Да. Да, не мешай мне. У вас вон рыбы много. Не дали. Сейчас мы его соберем. Так. Во. Вкуснятина. Гуля отдыхает.